Доброго времени суток всем. Вот как убрать стуки в торпеде Калина. Что стучит здесь изначально с завода практически на этих машинах. В принципе, торпеда сделана хорошо, но есть вот такие недоработки. Вот здесь вот эти вот воздуховоды, вот они так проложены и свободно лежат. И они друг об друга стучат на кочках, на ямах. И они тарабанят. И такое ощущение, что стучит подвеска. Как будто. Но это на самом деле стучат вот такие воздуховоды. Вот они. И вот такими пластиковыми стяжками они скрепляются. Везде, где только можно, закрепляются. И все. И потом устанавливается торпеда на место. И все, эти звуки пропадают. Я снимал торпеду с машины для того, чтобы заменить печку. По-нормальному, не вырезая, ничего. Торпеда, в принципе, снимается, если знаешь, где что крутить. Полчаса торпеда снята, полчаса торпеда установлена. Никаких, в принципе, проблем нету. Вот здесь ставится печка. Она целиком достается. Вот вся проводка отсоединяется. То есть не надо не снимать ни магнитофон, ничего. То есть вся торпеда снимается целиком. Сейчас я покажу. Вот она у меня вся целиком. Вот она. Вся вот с магнитолой, с приборкой здесь. Совсем полностью. Буду пробовать выкладывать еще видео по ремонту машин. Это мое первое видео. Буду стараться чего-то выкладывать изначально и показывать, где, что, чего и как. Всем удачи, всем пока.